тебе не кажется, что кровать скрипит? Не кажется, она скрипит. И что мы будем делать? Надо это исправлять. Иди сюда, покажу. Видишь, в чем причина? Вижу, места крепления не затянуты. Исправляй. Давай. И для профилактики протянем все места креплений. Вот все крепления протянуты, скрипеть не будет. Нужно проверить. Возвращаем кровать на место. Не скрипит? Не скрипит. Ред Софа, отдыхай удобно. А никак придется.